Ребят, доброе утро всем. Отстояли паузу. Сейчас пойдем сделаем обход машины, посмотрим. Все хорошо было. И будем стартовать. Едем туда же, откуда и приехали, только пустые. А на улице холодно. Блин, как холодно. Ух! Ветерочек. Так, баки закрыты, колеса не спущены, не порезаны. Вроде бы что-то за пятно мокрое. А, это с меня капает, что ли, водичка, наверное, протекает. Да. Канистра гибкая продырявилась. Так, ну туда бьем. Ладно, пошли сюда пройдем. Так, ну все на месте. Можно стартовать. Едем. Так, ребят, я стартанул, выехал с стоянки этой, где стоял. И, блин, тут такая туча впереди. То есть сзади у меня там облачно, ну так, солнышко, скажем. А там такое ощущение, что там ураган какой-то будет. Там тучи такие черные, что, кажется, дождик такой там будет поливать. И не только дождик. Ну, зато мне стекла помоет. А то все от комаров этих, от мух забито. Я так никак и не могу помыть. Так что вот как-то так. Машин много. Так, нужно разогнаться чуток. Лада? Да ладно. Салон Лада? Так что-то он заброшенный, что ли? Прикольно. Салон Лада во Франции. Бывает же такое. Так, 14 километров до Нима. Вот за мной пристроился чувак. Так и норовится обогнать меня. Вся сплошная тут, ну, для французов это не... Это, так скажем, это не показатель. Захочет обогнать, обгонит даже через двойную сплошную. Так, мы, кстати, вчера должны были сюда ехать, но поехали по автобану, потому что Google показывал тут пробочки. Да, кстати, надо отключить спутник. О, пошел на обгон. Да, ну что, обогнал ты, что дальше? Впереди-то еще одна машинка. Меня загрузили банками пустыми. Короче, я на этой неделе чисто на банках работаю. Вообще сказка. Там 3 тонны максимальный груз, максимальный вес. Так что по кайфу, так сказать. Но появилась проблема. На улице дует ветер такой силы, что я боюсь, чтобы не сдуло мою машину. Так как машина легкая, блин, стрёмно. Честно, стрёмно. Вот. И по поводу того, что там хотел вам сказать, что когда ехал, когда тучи были, что
ураган, там что такое. Не было ничего, просто дождик покапал и все. А такие тучи черные были вообще. Здесь, короче, горы. Это южная часть Франции. А мы сейчас едем на северную часть. То есть на самый север. Ну, там город Лиль. Так что вот так. Я надеюсь, ветер это через пару километров утихнет. Скорее всего, он дует с моря. Тут недалеко море, совсем недалеко. Вот, рукой подать. Поэтому он и дует с моря. Морской ветер. Так что дует с такой силой, что просто боишься, чтобы тебя ветер не сдул. Чтобы тебя не сдуло вообще. Вот, смотрите, какие тут красоты. Горы. Блин, мне так нравятся горы. Красота. Не, в Италии, конечно, в Австрии Альпы красивее, но все же. Это тоже довольно-таки красиво. Горные дороги. Вот сейчас дорога идет на спуск. У меня машина тормозит ретардером. Ну, это такой тормоз замедлителем. Там как-то двигателем тормозит. Вот. Но она выше 90 не разгоняется. Ну, поддерживает скорость сборки. Так что такие вот красоты, такие вот пейзажи офигенские. Вот, кстати, вот эта развязка, вот сейчас я к ней подъезжаю. Оля! Ничего себе! Надо смотреть, чтобы не сдуло. Вот. На этой развязке я вчера не туда поехал. Короче, в Марсель поехал. И по пробкам толкался. Надо было сюда. Ну, хорошо, что вчера все быстро и четко выгрузили. Без проблем. Так что все хорошо. Нарушений нет. У меня, кстати, в понедельник тоже выгрузка фикс на этом пивном заводе. Этом. Да, кстати, загрузили меня банками этими пустыми. Хайникеновскими. Ну, с наклейкой Хайникен. То есть едем на завод Хайникен выгружаться. В Лиль. Не знаю. Тоже выгрузка фикс, но как там выгрузят, не знаю. Сейчас, вернее, в понедельнике узнаем. Нужно еще... Так, нужно еще выбрать стоянку на выходные. Ну, такую нормальную. Желательно со стиральной машиной. Хочу постирать вещи. Все постирать. Ну и, конечно же, завтра придется тоже ехать. Завтра суббота. И придется завтра ехать. Ну, сегодня по максимуму, максимально проеду, сколько это возможно. Я думаю, до часов там... Так, сейчас 12 плюс 4, 16. Я думаю, до 8 часов проедем сегодня. Где-нибудь встанем. Вот. В каком-нибудь Дижоне, там, не знаю. Или в Лионе. Хотя в Лионе маловероятно мы станем. Ну, в этом платном паркинге, потому что он маленький и быстро забивается. Тем более выходные. Так что там не вариант. Значит, за Лионом, где-нибудь выше Лиона станем. Я надеюсь, мы доедем до Лиона. О, слышно, какой ветер? Ну, не знаю. Слышно, как дует, не слышно. Ну, просто жесть. Главное, эти банки довести там. Я-то их никак не крепил. Просто сзади эти поставил перемычки, распорки и все. Ну, по сути, они так стоят, ну, на таких палетах. И сверху еще алюминиевая такая крышка.
ограничитель, типа, и снизу до верха такой лентой обмотанной. То есть, если она поедет и упрется в боковую стенку, то не банками упрется, а лентой этой. То есть, ну, должно выдержать, не помяться, должны не помяться. То есть, не должны помяться. Так что, блин, расход у меня показывает высокий. Видимо, ветер в морду дует. Так, мы сейчас выезжаем на... Блин, опять платный участок. Блин, как я не люблю эти французские брамки, если бы вы только знали. Да, ветер нам дует прямо в лоб. Так что расход немножко вырастет. Вот. Сейчас будем проезжать мимо брамки эти. Вернее, не мимо, а прям таки через брамку оплаты. Ну, потому что по-другому никак. Можно бесплатно объехать, но я не знаю. По дэшкам этим ехать. Такое себе удовольствие. Давайте его пропустим, пускай едет. Ему быстрее надо. Ладно. Коллега из Румынии. Ну, тоже там пустой едет. Ну, либо тоже везет там что-то легкое. О, поблагодарил за то, что я ему скорость скинул. Не за что. Так, до Леона ехать 320 километров. Блин. Наверное, перед Леоном надо где-то стать на паузу. Да. Ну, если, конечно, доедем до Леона. Ну, тогда едем. Я уже проехал с момента загрузки, так, почти 600 километров. У меня осталось тут уже 12 километров до паркинга, уже будем отдыхать. Ничего не снимал, ничего не показывал, потому что ничего интересного не было. Вот погода только что испортилась. То дождь, то снег какой-то непонятный, то солнце светит. Погодка странная. Тут смотрю, эти деревья цветут уже, и снег идет. Интересно. Так что сегодня непонятная погода. Сейчас встанем на паркинг, покушаем и сразу отдыхать ляжем, потому что будем отдыхать 9 часов. Паузу. И завтра суббота, получается, буду работать в субботу. Надо будет еще проехать 400 где-то, ну, плюс-минус 400 километров до паркинга, где я буду проводить 45-часовой отдых. Я уже выбрал, ну, вернее, еще не выбрал, ну, есть 2 паркинга на выбор. Ну, скорее всего, что поеду на паркинг, который находится около города Валансиен. Это недалеко до границы Бельгии. Так что поеду туда. Вот. Там стиральная машина есть. Мне как раз надо постираться. Пора бы уже. Душ там есть. Ну, все условия. В магазин сходим. В Интермарше. Что-нибудь там купим такого интересного. Может, морепродуктов каких-то. Не знаю, улиток там. Еще что-нибудь французского.
Так что едем. Сегодня мы проехали по времени, ну, почти 10 часов. Я взял 10 час. То есть 40 минут еще могу ехать. Так что вот так. Потихоньку уже темнеет. Да, ехала бы моя машина 90, я бы доехал бы больше. Хотел на другой паркинг стать, там на платный. Там друг мой стоит, Влад. Вот, с ним бы встретился, но, блин, не успеваю. Ну как? Я не успеваю до туда доехать, буквально мне 3 минуты не хватает. Но, блин, не буду рисковать. Как-нибудь в другой раз встретимся. Так, вот еще 3,5 километра. И будем смотреть, что там за паркинг такой. Ну, наверное, я вообще планировал... Там есть переезд на другую сторону. Я хочу вот переехать на сторону, где заправка. Просто на моей стороне там просто лесничок с туалетом. Но есть переезд. Вот хочу переехать. Если, конечно, там знаков никаких нет. Но вроде как можно ехать. Съехать с автомагистрали через 3 километра. Я там уже останавливался как-то раз на этом паркинге на 45 минут. Видел мостик, но не обратил внимания на знаки. Можно туда по грузовым по этому мостику ехать или нет. Просто он такой на вид хлипкий. Ну, такой маленький, что ли. Непонятно, можно по нему грузовым или нет. Ну, сейчас все посмотрим. Сейчас все увидим. Вот, типа такого. Ну да, типа такого мостика. Ну, может быть, и можно проехать. У меня вес сейчас где-то 20 тонн состава. То есть где-то 17,5 тонн весит сцепка. И 3 тонны весит груз. Короче, везем пустые баночки от пива Хайникен на завод, соответственно, пивной завод. Ни разу не был на пивном заводе. Нет, был. Еще когда на старой фирме работал, грузился в Дании на пивном заводе Факсы. Ну, если знаете, такое пиво Факсы популярное. Через 1 километр съедьте с автомагистрали. Затем вот я там грузился. промежуточный пункт. Но тогда еще как бы неопытный был, не знал там нюансов всяких. Приехал, часа 3, наверное, стоял. И потом ко мне только чувак какой-то подошел, говорит, что ты не грузишь, типа. Там, оказывается, самому надо было загружать. Так что я конкретно там еще и по расстановке там затупил. У меня пару палет не влезло. Пришлось все разгружать обратно. Короче, немножко там накосячил. Вот наш паркинг. Вот на ту сторону. На ту сторону хочу, там заправка. Вот где эти фуры стоят. Вы достигли промежуточного пункта. А и тут, в принципе, тоже хватает. Да, все, можно туда переехать. С круговым движением. Приехали сначала. Используя 3-й съезд. Можно переехать по этому мостику. Поехали. Едьте на дорогу. Да, блин, завали ты, ё-моё. Поехали на ту сторону, посмотрим. Если там есть место, станем там. Если нет, то приедем вон туда. Так, ну, знаков нет, значит можно. Так. И вот. Парковочка, первый съезд для грузовых.
шикарно, кстати. Так, нет, туда мы не поедем, потому что мы не выедем. А вот сюда нам надо. Так, надо смотреть, чтобы с румынами не стоять, чтобы румынских номеров тут не было. Вот место есть. Нет, здесь нет места. Вот здесь. Через А 90 здесь? метров въедьте на дорогу с Ну, круговым здесь движением, тоже нет. а Стоит затем бочка. следуйте, используя первый съезд. Значит, на тот участочек поедем. Там вроде есть место. Конечно, тут... Используйте первый Смотрите, какие съезд. бордюры высочезные. Охренеть просто можно. Вот как на полуприцепе тут ездить. Не знаю, тут вообще надо ювелирно быть, если на полуприцепе, чтобы не зацепить эти Через 150 высокие бордюры. метров поворот направо. Маршрут изменится. Так, вон Поворот место я налево. вижу. Так, Голландия, а там Испания. Через 110 метров Сейчас поворот где-нибудь направо. станем. Затем поворот направо. Испания. А, все, там мест нет. Ну, станем около испанца. Так, а вот этот на Мане. Так, вроде бы литовец. Блин, около холодильника, ну блин, что сделаешь? Мест нет, а туда я, наверное, не поеду. Так, все. Стали. Точки выбираем. Страна завершения. Франция. Все. Выходим. И глушим машину. Все. Он, значит, ночью поедет. Так, включим свет. Так, сейчас, короче, я разложусь. И буду готовить кушать. Ну, кушать у меня приготовлено, разогреть. Разогрею, покушаю и буду отдыхать. Спасибо за просмотр. Надеюсь, что вам нравится то, что я делаю. Ну, вернее, пытаюсь делать. Комментируйте, ставьте лайки. Ну и всем шершавый. Пока.